С вами зоомагазин Монокиса, и это обзор на деревянные миски для собак Stella 1 и Stella 2. Миски из нержавеющей стали на удобной подставке из натурального дерева. Объем мисок 200 мл. Изделие покрывается защитными маслами, что обогащает цвет дерева и защищает его на длительный срок. Высота мисок от пола 5 см, размер подставки на одну миску 14 на 14 см, размер подставки на две миски 26 на 14 см.